Какие планы? На фест пойду. Челфест. А кто там играет? Без понятия. Я тупо накидаться. Фест? Совершенно верно. Фест? Да, фест. Типа феста, залупа ты ослиная. Ты что, долбанулся? А ты прикинь, это же идеальный выход. У нас дохерища травы, которую надо продать. Есть ли рынок лучше, чем целое поле упоротых? У нас нет поля. И музыкантов нет, и сортиров. Найдем и поле, и музыкантов, и сортиры надыбаем. По-моему, идея огонь. Обожаю тусить на фестах. Ты что делаешь? Рейв изображаю. Это ты так колбасишься? Да. Пиздец, а похоже на припадок. Стоп! Есть способ попроще. Да, какой? Будапешт. Будапешт, блядь. Чё? Да, там лютая нехватка травы, людям курить нечего. Кто тебе сказал? Мой педиатр Келвин. Ебануться. Ебать мои старые кости. Я придумал. Тот чел, щекастый. Брыли у него, как у собаки. Помните? У него юнит через 6 дверей от фермы. Валиец, ну? Да. Вот, короче, стояли мы там, ждали вас. И тут он подруливает. С козырными номерами, все пальцы в рыжье. Потерялись? Вам помочь? Понтов дохуя, я ж под сраку. Стоит и выебывается. Как его там? Стайлз. Стайлз, точно. Так и сказал. Стайлз меня зовут, и не без причины. Залупа. Как это верно? Короче, он мега-бизнесмен, и его фишка — пивные фесты. Пирушки по пятницам. Где бублики, там и тугрики. Начинал в Эстерворд, но Уэльса мне уже мало. Показал, что внутри. А там пивные палатки, пивные насосы, вся фигня. Картина маслом. А еще он запал на Эрин. А вас как зовут? Эрин. Прекрасное имя. От греческого «эрос», что значит «любовь». Правда? Ты везунчик, Тома. Твоя женщина прекрасна. Ну, если, конечно, вот это... Не-не-не, ни одна из них. Так, по пьяни сосались. Со мной не сосался. И я такого не помню. Я не знаю, зачем это ляпнул. Так, понтовался. Ну, это идеальный подгон. Обнесем этого ушлепка, и полдела сделано. Точно, так ему и надо. Да, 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 но... Есть одна проблемочка. Моя охрана. Орлиный взор. Очень рекомендую. Если кто залезет, на айфон приходит сообщение. Вот, 999, и фараон уже здесь. Шик! Вот так. Его телефон должен быть выключен. А его самого надо серьезно отвлечь. Да вы чего? Вы прикалываетесь. И думать забудьте. Дилан, я сама за себя отвечу. Ладно, я согласна. Но не раньше, чем вы найдете площадку. We'll be right back.